Всем привет, друзья-боксерчики! Сегодня у нас будет гиря. И касательно гири хочу сказать скептикам, что гиря в боксе была всегда. Она есть и до сих пор используется в сборной России. И я верю, что она будет использоваться еще долгое время. Заменить гирю ничем невозможно. Сегодня мы покажем упражнения для кулака, для кисти, для предплечья и для плечевого сустава. Итак, начнем. Делается просто. Есть два варианта. Первый вариант вы делаете на коленках, все на коленках. Второй вариант делается со стула, ну или с любой такой поверхности, которая бы вам создавала упор на руки. Вот примерно вот такой вариант. Итак, Димка, смотри. Все очень просто. Первое упражнение. Тебе надо вот таким образом зафиксировать свои руки, и гирю ты тянешь на себя, на себя, на себя. Вот таким образом. Упражнение простое. Вот. Очень оно помогает, эффективное. Вот. Второй момент, как оно еще делается. Делается вот так. Руки фиксируются, и таким же образом тянешь на себя. Вот так вот. Давай сначала с коленок попробуй. Сбоку. Во. И сгибаешь. Вот такая простая, несложная механика. Здесь хорошо зафиксируй руки. И вот смотри, здесь у тебя развал, ну, немножко такой. На стуле руки ровно. А вот здесь вот именно вот такой, по-хозяйски. Тоже очень старое упражнение. Вот. Вот, видишь, вот оно. У тебя работают только одна кисть работает. Видишь? Есть еще одна разновидность этого упражнения, когда гирю разбалтывают. Вот таким образом. Попробуй ее сейчас покачать. Только зафиксируй локти. Следующий вариант, смотри, то же самое ты также захватываешь, только гирю вот так запускаешь. Вот это уже под удар конкретно. Есть еще один вариант, такой же тоже, с сидячего положения, когда ты гирю обхватываешь уже вот так. И начинаешь ее просто вот так вот крутить. Смотри, как ладошки, видишь, работают. Вот у тебя. Вот ты как заворот делаешь в ударе. Это особенно для бокового удара, который заходит за перчатку. Закидываешь. То есть уже будешь, ну, благодаря вот этому упражнению, конкретно закидывать туда. Очень эффективная штука. Есть еще один вариант, такой, ну, непростой вариант. Тоже вот так же ты обхватываешь ее. И вот смотри, здесь есть такой момент, чтобы показать. Вот ты ее сюда загибаешь. Видно? Также ее высвечиваешь и загибаешь пальцами, давишь на нее. Все эти упражнения, ну, они как бы простые, но вот в этой простоте и есть секрет. Вот это уже хорошо для локтевого сустава, потому что вытягивается гиря, то есть все натяжение у тебя идет вниз. И до самого плеча все прогревается. Веселое упражнение, но еще раз повторю. Для этих упражнений, эти упражнения делают сильные. Если как бы силы вам не хватает сделать с этими упражнениями, ну вот с этим весом, берите легче. Оно лучше будет, эффективнее будет. Одно из самых распространенных упражнений, это когда ты загибаешь вот так вот. Есть там два варианта. Первый вариант, когда ты вот так загибаешь, и второй вариант, когда ты реально как рулишь. И тот варианты, ну, они простые. То есть, ну, что так ты делаешь, что так. Нагрузки разные. Поэтому попробуй сначала вот так ее позагибать, а потом ее в развалочку. Сразу как нагрузка поменялась. О, теперь попробуй покидать. О, давай. Димка, ты красавчик. Жесть, да? На самом деле все очень просто. О, видишь, я даже не поднимаю ее. О.
Следующее упражнение для пальцев. Вот очень важно в боксе, чтобы у тебя кулак был очень-очень крепкий. Здесь помимо самого кулака, ну, крепости кулака, надо еще выдерживать вот эту вот плоскость. Вот эту вот. Чтобы она у тебя вот так вот при ударе не была. То есть, если как бы кисти слабые, сильно ты никогда не ударишь. Затопированный там, в перчатке, все равно у тебя как бы, ну, травма мгновенно будет. Чуть-чуть сюда, там резкие вот эти вот моменты. Поэтому вот, смотри, все просто. Захватываешь ее пальцами, и вот таким образом пальцы на себя натягиваешь. Не надо ничего выворачивать, это такое специфичное упражнение, только пальцами. Это укрепляет очень хорошо как раз вот эти вот стабилизирующие мышцы и вот эти вот жилы. Прям в разы укрепляют. Все, вот. Больше не надо сюда ее тянуть. Вот сюда не тяни, просто пальцами вот так ее. Итак, еще одно упражнение. Это пред. Такое упражнение. Тоже оно, ну, общеразвивающее, не только боксеры его делают. Вот. Делается вот так. Прям переворачивается. И играешь с ней. Один из таких спокойных, вообще не сложное упражнение. Вот здесь, когда ты на пальцы будешь опускать, вот здесь делается подъем. То есть ты вот на пальцах держишь и максимально заворачиваешь сюда. Видишь, как просто? Тоже считается одно из эффективных упражнений для развития силы кисти. То есть все предплечье прогревается. Нагрузка в основном идет вот сюда, вот на эту часть. Очень хорошее упражнение. Второе упражнение, то же самое, только делаешь вот таким образом. Поднимаешь до конца. Вот так вот, смотри, не делай. То есть, чтобы кисть у тебя была зафиксирована. Здесь нагрузка идет на большой палец, вот на эту часть. И уже идет, тебя прогревает снизу. Сверху и снизу. Таким образом прокачивают. Вот так ты будешь держать, это совсем другое. Прижмешь их сюда, чтобы у тебя уже натяжение было. И начинаешь тянуть. Ну, вот, если не можешь вот сюда до конца тянуть, тяни сколько можешь. Со временем силушка будет расти, уже легко будешь делать. Когда начинаешь ну, неправильно делать, у тебя подключаются другие мышцы. И уже не то. То есть здесь строго на руки. Не поверишь, вот такие простые упражнения в разы просто, ну, влияют на силу удара. Просто в разы. Вот есть такое популярное упражнение, к сожалению, многие, ну, просто не доворачивают кисть. Вот ты, когда его выталкиваешь сюда, вот эта вот часть в руке должна полностью у тебя вот так вот загибаться. То есть получается вот этот вот момент. Видишь, вот этот, чтобы руки вот здесь были. Если как бы просто ее вот так тягать, это одна работа. А когда ты с руками вынос делаешь, вот таким образом, совсем по-другому. Да, то есть вот эта часть у тебя. Здесь не надо ее прям туда далеко отпускать. У тебя за счет вот этого, да, локоть выйдет. И для стабилизации кисти, то есть тоже упражнение, которое как бы кажется простым, но оно очень эффективное. То есть это переворачивание грифа. Видно, да, как работает? Здесь успевай перехватывать. Вон, видишь, как хорошо. И старайся удержать его. Сильно не разгоняй. Ну и последний вариант, вот, ну, просто с легким грифом. То есть здесь из-за того, что сама вот эта вот длина, ну, тоже вспомогательное упражнение, делается вот. Ты можешь вообще ровно стоять. И выносишь просто гриф. Упражнение спокойное, очень хорошее. Его можно делать даже детям. Ну и чтобы уже правильно закончить все, то есть то же самое можно делать, все вот эти вот упражнения с не очень тяжелой гантелькой. Вот одно из тоже любимых боксерских упражнений. Вот таким вот образом. Можно быстро делать, зафиксировать и быстро делать. Упражнения в комплексе меняются. Если вы начинали с одного упражнения,
то в следующий раз начинайте с конца, чтобы не было вот этой системы привыкания. Потому что как вы к комплексу привыкли, к упражнению привыкли, эффективность падает. Поэтому в комплексах, оно каждый раз ты как заново делаешь. Все очень просто. Как вот эти вот упражнения тоже с гантелькой, вот эти вот упражнения уже с фиксацией. Вот. Просто боксеры, такой народ, что, вот есть определение веры. То есть веришь, это когда ты проверил. Вот все вот эти вот комплексы тебе надо проверить. Через вот эту вот проверку у тебя идет укрепление. Потому что сама по себе самооценка силы, она позволяет тебе некоторые вещи творить в ринге. Почему? Потому что сила придает уверенность. В боксе на первом месте стоит сила. На втором месте на силу ставится техника. И уже на силу и технику ставится тактика и стратегия. Поэтому без силы в ринге ты бедный. Поэтому вот эти вот комплексы, они очень хорошо уверенность тебе придают. Поэтому, парни, занимайтесь. Вот. Пусть ваше качество и удара, и качество вашей силы растет постоянно. Нету пределов для ограничения. Боксеры работают с очень легкими весами и с очень тяжелыми весами. Еще раз говорю, порядок силы, он основной. Всем любви, добра, до новых встреч.